В ревности больше любви к себе, чем к другому. Мы не можем вторично полюбить тех, кого однажды действительно разлюбили. Чтобы воспользоваться чьим-нибудь здравым советом, подчас требуется не меньше ума, чем для того, чтобы подать здравый совет самому себе. Если женщине и нужна логика, то лишь для того, чтобы чувствовать себя счастливой. Счастье – вещь ровная, без зарубок. Пока ты не перестанешь подниматься, ступеньки не прекратятся, они будут расти ввысь под твоими поднимающимися ногами. Все, что возможно, происходит. Возможно лишь то, что происходит. Мы любим только когда нас отвергают или ускользают от нас. Бывают такие ночи, когда спать – непозволительная роскошь. Судьба цветного американца – это судьба Америки. У каждого человека есть желания, которые он не сообщает другим, и желания, в которых он не сознается даже себе самому. Если пара перестала сражаться, то любовь умерла. Иногда люди не хотят слышать правду, потому что они не хотят, чтобы их иллюзии были разрушены. Пусть мужчина боится женщины, когда она ненавидит, ибо мужчина в глубине души только зол, а женщина еще дурна. Есть только две вещи, которые нужно помнить. Номер один. Не останавливайся. Номер два. Продолжай. Республиканец подойдет, если ты миллионер. Демократы справедливы, если все, что у вас есть, это то, что вы носите. Ни один из них на самом деле не прав. Потому что никому из них нет дела. В каждом языке первое слово после «мама», что каждый ребенок учится говорить «моё». Система, которая не допускает права собственности, которая не позволяет вам сказать «моё», когда вы вырастете, имеет, мягко говоря, фатальный недостаток дизайна. Умеющий молчать слышит много признаний, ибо кто же откроется болтуну и сплетнику? В истинной красоте всегда есть изъян. Именно эгоисты, как ни странно, способны на большую любовь. Некоторое время эти ночные грезы служили ему отдушиной. Они исподволь внушали веру в нереальность реального, убеждали в том, что мир прочно и надежно покоится на крылышках фей. Хочешь не хочешь, а жену иметь надо.
Прощение – отложенная месть. Короче, когда ты в лесу, ты становишься частью леса. Весь, без остатка, попал под дождь, ты часть дождя. Приходит утро, часть утра. Сидишь со мной, становишься частицей меня. Вот так, если вкратце. Самое важное, не то большое, до чего додумались другие, но то маленькое, к чему пришел ты сам. Я бы не чувствовал себя удовлетворенным, работая каждый день на съемочной площадке романтической комедии. Мне было бы до смерти скучно. Мне нравится работать все время. Я ненавижу делать перерывы. Я не люблю выходные. Гламур – это французское с нижегородским. Если в том, чем ты занимаешься, нет ни радости, ни спокойствия, ни легкости, то это не обязательно означает, что тебе следует изменить то, что ты делаешь. Достаточно изменить то, как ты это делаешь. Устраивайтесь поудобнее, в настоящем моменте. Как только ты начинаешь чтить и уважать настоящий момент, то все имеющееся недовольство рассеивается, и необходимость борьбы исчезает, а жизнь начинает течь радостно и спокойно. Если ты действуешь, исходя из осознавания настоящего момента, то все, что ты делаешь, будет пронизано ощущением качества, заботы и любви, даже самые простые действия. Мужчина не знает, как нужно расстаться. Женщина, когда нужно расстаться. Могут быть времена, когда мы бессильны предотвратить несправедливость, но никогда не должно быть времени, когда мы не сможем протестовать. Большинство людей думают, что тени следуют за существами или предметами, предшествуют им или окружают их. Правда в том, что они также окружают слова, идеи, желания, поступки, импульсы и воспоминания. Вдохновенно творить красоту и наслаждаться ею – дело серьезное, и не всегда это способ сбежать от действительности, наоборот, порой это – средство остаться в реальном мире, когда все остальное рассыпается на сплошную риторику и сюжетные интриги. Запомни, как бы тебе не было больно, ты всегда должна ступать так, словно идешь босиком по шелку. Все самые тяжелые раны мы наносим друг другу языком. От смешного до печального один шаг. От печального до смешного значительно больше. Нет морального облика без единого облака. Я никак не могу понять, принимаю ли я себя всерьез или нет. Трагедия отрешенности в том и состоит, что глубину ее невозможно измерить. Вы продвигаетесь вглубь пустыни, но никогда не знаете, в какой именно точке находитесь. Обязанность правительства состоит в том,
чтобы оставить торговлю своему собственному капиталу и кредиту, а также все другие отрасли бизнеса, защищая всех в их законных стремлениях, никому не предоставляя исключительных привилегий. Предприниматели и их малые предприятия ответственны почти за весь экономический рост в Соединенных Штатах. Жизнь короткую, но честную всегда предпочитай жизни долгой, но позорной. Речь смелая, но бессвязная, что тупой меч. Если мы перестанем делать глупости, значит, мы состарились. Как много придумано слов для простого, дикого, жестокого влечения двух человеческих тел друг к другу. Если человек способен полноценно любить, то он любит и себя. Если он способен любить только других, он не может любить вообще. Самозабвенное помешательство друг на друге – не доказательство силы любви, а лишь свидетельство безмерности предшествовавшего ей одиночества. В некоторых людях порок виден так же, как в призовой лошади порода. Главное, не те новые истины, которые узнаешь, а те люди, с которыми приходится встречаться. Чтобы воевать, достаточно не быть дураком. Но чтобы выиграть войну, нужен дар и средства. Не всегда, когда кричит петух, наступает утро. Довольно просто оказаться заложником тех обстоятельств, в которые попадаешь. Намного труднее с ними бороться и выйти победителем. Счастье женщины не должно зависеть от мужчины, иначе она может стать глубоко несчастной. Зрелость – возраст, когда мы все еще молоды, но с гораздо большим трудом. Платья хорошеют от комплиментов. Боже, помоги мне быть таким человеком, каким считает меня моя собака. Неустанно напоминай мне, что мы только друзья. Ну, разве что и ты забудешься. Забыться могут даже самые лучшие друзья. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая цитата вам близка, и не забывайте ставить лайки и подписываться на наш канал.